What do you think? Why you won the game in the end of the fourth quarter, like what did, what changed, We just locked down on defense. You know, we that, that's our anchor. You know, that's the best thing we do is, is play defense well. We don't really worry too much about offense. You know, if we play good defense, then our offense would be easy for us. So, you know, I think we held them to what 67 points. You know, that was we did a pretty good job. скажем, что мы сконцентрировались на защите в первую очередь, потому что если от хорошей защиты пойдет нападение, потом просто все у нас уже совсем ничего. Хорошо, спасибо. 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 Тренер баскетбольного клуба Николаев, без вашего видения сегодняшнего матча. Ну, трудная игра у нас на выезде. Ваша команда в последние две игры очень хорошо сыграла на взлете, но ну, мы скрупулезно всю неделю готовились, у нас было много времени и знали все взаимодействия и характеристику игроков, кто, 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 кто способен на какие-то там дела. И я думаю, что главная задача сегодня была выиграть подбор и сыграть хорошо в защите. я думаю, что мы это сделали. То, что процент двух очковых у нас очень низкий, но это все равно, в принципе, это была как игра плей-оффа четвертьфинал перед кубком так что тоже мандраж у всех я думаю был но приятно что наши снайперы сегодня удивили 12 трехочковых бросов. это хороший тоже показатель так что спасибо, спасибо команде спасибо антон а твой комментарий сегодняшнего матча ну, прежде хочу извиниться перед болельщиками и поздравить команду противника с победой. А, по, насчет игры. Ну, мы допустили прежде всего очень много подборов на нашем щите. Э, и плохой процент попадания фолов у нас 8 штук промазали. Это уже выигранная игра, если мы не забили их. Ну и в ответственные минуты матча мы сбились на трехочково, не выполнили установки тренера. И пропустили несколько там, э, подборов опять же на нашем щите. Вот, и это привело к такому результату соглашаюсь, но просто нет, спасибо большое. Если мапы ЕС, расскажите uh, uh, ваше видение сегодняшнего по игры. Поигли мои команды мы будем бы довольны, потому что не попали то, что должны попасть под кольцем очень много бросков, легких бросков пропускали. И видно было, что большое напряжение в команде.